Жил-был в маленьком уютном городке мальчик по имени Никита. Он был очень добрым и отзывчивым мальчиком, которому было всегда интересно узнавать что-то новое и помогать окружающим. У него был лучший друг, добрая и очень ласковая собака по имени Герцог. Эта собака была полностью предана Никите и стала частью его семьи с самого маленького возраста. Герцог не просто был питомцем, он был настоящим членом семьи, надежным защитником и верным другом, на которого всегда можно было положиться. Каждый день Никита и Герцог вместе гуляли по паркам и лесам, бегали за мячом, катались на велосипедах и делали все, чтобы день был наполнен радостью и теплом. Друзья были неразлучны, Герцог всегда был рядом, когда мальчик нуждался в поддержке или был грустен, и всегда радовал его своей доброй улыбкой и ласковым взглядом. Однажды, в жаркий летний день, когда солнце светило особенно ярко, Никита решил отправиться на прогулку в любимую лесную глушь, что находилась неподалеку от его дома. Там было тихо и спокойно, высокие деревья раскачивались под порывами ветра, создавая приятную тень, а вокруг распускались яркие цветы, наполняя воздух сладким ароматом. В тот день Герцог шел рядом с Никитой спокойно и внимательно прислушивался к каждому шороху. Время шло, и мальчик погружался в свои мысли о разных чудесных вещах, мечтая о новых приключениях. Но вдруг Герцог поднял уши и стал настороженно прислушиваться. Его глаза заметили что-то странное. На тропинке впереди появились двое незнакомых людей. Они были одеты в темную одежду, и их движения казались скрытными и подозрительными. Никита сразу почувствовал, что с этим что-то не так. Сердце забилось быстрее, он ощутил внутренний страх и понял, что необходимо быстро принять решение. Он аккуратно остановился, чтобы не привлекать внимания, и тихо позвал к себе Герцога, чтобы тот был рядом. Собака ощущала настроение хозяина и сразу же заскулила, выжавшись вперед. Она выразительно смотрела в сторону незнакомцев, своей энергетикой давая понять, что готова защитить его от любой опасности. В этот момент двое подозрительных людей заметили мальчика и его собаку и пошли к ним навстречу. Никита понял, что теперь все зависит от его решимости и смелости. Он решил, что он и Герцог не позволит злоумышленникам навредить им. Он быстро и тихо повел Герцога за собой, спрятавшись за деревьями в тени, стараясь не привлекать внимания. В его голове мелькнули мысли о безопасности и о необходимости найти помощь. Он решил, что нужно срочно вернуться домой и предупредить взрослых о ситуации. Пение его не удержало, он знал, именно сейчас самое важное – защитить себя и своего верного друга. Время было очень важным. Вскоре, заметив его беду, на улицу вышли добросердечные соседи, которые живут неподалеку. Они были людьми пожилого возраста, но очень заботливыми и внимательными. Услышав рассказ Никиты о случившемся, они сразу же заявили, что сейчас нужно спокойно и мудро действовать. Общими усилиями они начали искать способ помочь мальчику и его собаке. Соседи предложили вызвать полицию и помочь Никите добраться до дома, чтобы все обсудить с родителями. Вскоре ситуация усмирилась, а злоумышленники были замечены и уходили в другую сторону. Никита был очень благодарен соседям и понял, насколько важно иметь рядом мудрых и добрых людей, у которых есть опыт и желание помочь. Он мысленно пообещал себе, что обязательно будет беречь свою дружбу с Герцогом и никогда не допустит, чтобы кто-то причинил вред его верному другу. Он также принял решение, что обязательно научится лучше защищать себя и своих близких. В тот день его сердце наполнилось пониманием, что настоящая дружба, любовь и взаимопомощь – это самые важные ценности в жизни. Прошло немного времени, и Никита стал гораздо внимательнее и ответственнее. Он часто оказывался на улице, наблюдая за окружающим миром и учась различать опасности и помогать другим детям. Но однажды его жизнь наполнилась особым светом, когда он нашел маленького котенка около мусорного контейнера. Этот пушистый комочек, по имени Лекс, был очень слабым и голодным, и его чудесным взглядом Никита сразу же понял, ему нужно помочь. Он забрал котенка домой, заботился о нем, кормил и укутывал мягким пледом. Он почувствовал внутри себя тепло и радость, понимая, что добро и любовь могут излечить любой сломанный или потерявший надежду сердце.
Лекс стал для Никиты символом нового начала, напоминанием о том, что даже в самые трудные времена, если рядом есть верные и добрые друзья и есть вера в лучшее, все обязательно наладятся. Они вместе с герцогом стали неразлучными друзьями, создавались новые планы и мечты о будущем. Никита понял, что важно ценить каждое мгновение, каждое доброе слово и заботливое дело. Он благодарно смотрел на своих верных друзей и осознавал, что любовь и забота – самые драгоценные сокровища в жизни, и что настоящая дружба способна изменить мир. Так, шаг за шагом, герой этой истории научился ценить дружбу, доброту и взаимопомощь. Он понял простую истину: даже самые маленькие и незаметные поступки могут изменить судьбу человека и подарить ему настоящую радость. А его сердце наполнилось благодарностью за все уроки, которые жизнь ему преподала, за верность друзей, за возможность любить и заботиться, и за то, что добро всегда побеждает зло.